Всем привет, это я, Давид Брони. Сегодня мы будем реагировать на комикс «Чихать на все». Комикс My Little Pony. Если понравится, пожалуйста, подпишись на канал и поставь лайк. Давайте добьем 1000 подписчиков. Давайте перейдем к просмотру. Как поживает моя любимая племянница? У нее все отлично. О-о, вот это, да, какая сила У нее магии. небольшой насморк, но... Ага. О, нет! Она сожгла наш склад украшений для ночи кошмаров. У нас нет никаких. О боже, это Нет. пони, ё-моё. Вот это да. Вот это да, какая магия у нее. Ну, если тебе понравилось, подписывайся, пожалуйста, на канал и ставь лайк. Ну и пока. Увидимся в следующем видео.